Всем привет! Сегодня необычная такая можно сказать, рубрика ПВЗ-2. Как вы видите, у меня тут не сильно прокачанный экран, потому что тут я потерял. В ПВЗ я много довольно играю. Я прошу меня не кидать помидорами, если я там, что-то неправильно буду делать, потому что я на свое усмотрение играю. Я иногда просто беру рандомные растения, и кажется, ПВЗ-2 я снимать буду. Даже, мне кажется, видео 10 точно будет. Может и больше. Не знаю, сегодня планирую пройти хотя бы до 15 уровня с вами. Сначала я тут не пока. Поставлю только кукурузу пульту. Я вам покажу, как я играю на свое усмотрение. Я думаю, это вряд ли кому-то интересно, потому что людям, может, моя тактика даже не понравится. Я еще раз повторяю, я играю только на свое усмотрение. Неудобно я так играю. Я ставлю оборону из этих драконов и кукурузу пульт. Как я скажу по своему мнению, ПВЗ-2 слишком сильно поменяли от первой. Потому что, я бы не сказала, что тут очень много отличий. Да, есть растения такие. Ладно, я думаю, это никому не интересно слушать. Короче, я, в принципе, пока не знаю, что говорить. Если слышно моего младшего брата на фоне, не изменяюсь. Нет, не хочу деньги тратить, у меня их и так мало. Я их только получил. Потому что в ПВЗ-2 у меня деньгами всегда не все хорошо было. Ну нет. Переставляем. Сходу. Сходу сбили птичку. Это хорошо. Драконов надо качать, тогда они намного сильнее будут. Если их качать, то драконы станут на таком же этапе, но имбой будут. Только надо выбивать эти карточки, прокачивать. Точнее, пытаться их выбивать. Сейчас уже пройдем первый уровень. Да, блин. Ну и жну. Не знаю зачем. Просто, пусть стан будет. А тут не очень, как я вижу все. Все, финальная волна. Ну, я всегда на финальной волне так делаю. И сейчас, как по мне, это было бесполезно. Ну, еще раз. Я не знаю зачем. Поставил, чтобы добили. Все. Пройдено. Открываем пиньяту. В принципе, уже все так. Первый уровень пройден на видео. Бомбу я получу только в конце этой локации. Лаги. Ну, в принципе, то же самое колоду возьму. Короче, я думаю, не, начну так же. Для меня это удобно.
Только двойной подсолнух у меня не прокачан. Ну ладно. Хотя у меня и обычный не прокачан. Я буду примерно играть только в видосах. На этом, я так думаю, может, я и так буду играть. Не знаю, скорее всего, более по видосам буду. Если у меня какой-то ужасный голос, извините, мой микрофон, не меня. Погнали. Сейчас дракон начнет атаковать. Сам дракон неплохой, только вот прокачечки прям иногда не хватает у него. Поставьте подсолнух уже. Хоп. Хорошо. Угу. Трагедия. Того убили, а вот этого вот тут немного. Нормально. Погнали. Она подсолнух. Ставьте. Хорошо. А куда? Круто. Вообще нет. Все, нету моих драконов. Деньги я сильно тратить не буду, так что только ток максимум юзну. Пофиг. Нет. Все нормально. Ну, только говорил, что деньги получу, сирать не хочется. Не то поставил. Давай. Погнали. Хоп. Нормально, нормально. Ну, нормально. И без окончательной симметрии переживем. Ё-моё! Я тут даже не заметил. Сейчас. Мне просто лень. Нормально. Что ж, обо, колючки. Ба. Как я помню, вроде на этой локации еще и они там каменные колючки дают. Погнали дальше. 2 левела прошли. Вот эта бочка, как я помню, из нее чертенки вылазят. Ну, в принципе, шипы это уже полезное растение. В принципе, у меня теперь колода даже вся нужная. Орех, только я его не юзаю, но его можно закомбить колючками. Не знаю, но колючки я точно буду ставить. Начинаем, как обычно. Заканчиваем, как получится. Я думаю, можно и ускорение ставить. Не знаю. Но главное, чтобы вам интересно смотреть было. Ну, сейчас этот подсолнух, походу, я вообще зря поставил. Срочно деньги. Да пофиг уже, просто дайте стан. Максимально тупо потратил, но зато застанил.
Ладно. Сколько я уже денег потерял. Обидно. Да я еще не раскачался. А их подрывать надо. Я никогда в жизни в ПВЗ-2 не подрывал их. Я не знал, что так можно. Подождите, нет у меня денег на шипы. Что я поставил? Остановитесь. Нормально бейте пока. Я хочу шипы для дамага, а не чтобы вот это ломать. Да, из нее чертенки вылазят. То есть оборону надо строить. Что на этом уровне происходит? Он легкий, я его пройти не могу. Да что это за расстрел? Я только говорил в начале видео, не хочу деньги терять. Я их потерял. А вот масло плюс шипы это уже вот очень полезно даже. Отстаньте. Чертенок в воду улетел, молодец. Это облегчило игру, ведь они иногда пакости такие делают. Может, у меня просто нехватка солнца. Потому что я подсолнухи не ставил. Все уйдите с моей лужайки. Я вам не рад. Ну что сейчас? Ё-моё. Нет. Ладно. Чё оборону снесли? У меня в начале видео было 7000 монет, а сейчас 2. Я говорю, почему я тупо играю. Чё? Типа за мной зомби пройти хочет. Понятно. Чё дальше? Survival массив. Так. О, Гаргантюа круто. О, конвейер тоже очень круто. Первый зомби с конусом. Вообще замечательно. Ну, мина. Пока оставлю. Сюда посажу. Кого? Типа, ну, хорошо. Я ничего не понял. Надо было наоборот скопать. Ё-моё. Погнали. Орех. Вот тут, в принципе, орехи мне реально нужны. А зачем мина тут, я не знаю. Бейте, колючка, бейте. Почему я... Пожалуйста, объясните мне в комментариях, почему я туда мину поставить не могу, я просто не допираю. Хоп. Сюда. Сюда. Так мина получается бесполезная, если я сюда не могу поставить. Какая ульта у шипов? А, они по всему огороду бьют. И еще с повышенным дамагом. Неплохо, кстати. Все ульта забыл, пока не играл в это. Нормально. Колючки выстроил.
Гарга, я надеюсь, а то кто-то на волна. Можно мне кукуруза пульту? Ну ладно. Да отстаньте, эти рейдеры. Отстаньте. Нет, не нравится. Хорошо, хоть колючки успела возобновлять. Ё-моё. Это долго будет продолжаться? Два гаргантюа вышло. Подожди-ка. Шипы, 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 шипы. А их нету уже. Тогда дракона. Нормально, только тебя бы добить. Ну ладно, и без ореха бы справились. Давай, погнали. Погнали. Короче, ребята, я думаю, на этом стоит кончать мое видео. В следующем видео будет продолжение. Всем пока.